Отряд, мы почти у цели. Поступила очень тупо, но не буду. Очнись. Придется опять Сидоровича нести. Мулюлич. Короче, Рэд, я тебя спас и в благородство играть не буду. Да. Ох, голова. Что случилось-то? Да что? Чуть не сдох ты. Но благодаря мне ты выжил. Слушай, а как-то я так потерял руку, чуть не сдох. Это меня уже не волнует. Ты иди немного, походи, оклемаешься, малек. Ну, наконец. Это ж как тебя так украли? Да что случилось-то? Да мы ходили по кордону, к военным заплутали. И дальше можешь не рассказывать. Меня волк звал. Пойдем сходим. Ну, пошли. Ветер, слушай, дело есть. Выкладывай. Что моего братка патроны заканчиваются. Отправил к нему бойца. Твоих уже как час нет. Может, сгоняешь? Тут недалеко. Ну, а награда будет? Будет. Ну так что, вы пойдете? Пойдем. Координаты только скинь. А другой... в палатке. А, бля. Так, какой-то КПК. Нифиговые у него бубенцы, да? Давай лучше забудь и... Это слив. Ты тоже это слышишь? Да, пошли сходим. Ладно, короче, думаю увольнить их, да и все. Ты чё, а вдруг у них инфа какая? У бандитов? Да ладно, если они достанут пушки, сразу же кокнем. Эй, бандиты, вам есть деловое предложение. Живым я вам не дамся. Давай просто их кокнем. Не и надо сделаем. мне будет. Фраера, не надо так. Я могу инфу полезную дать. Не за бесплатно, конечно. Видишь, Все, а не ты говорил, пишите магике. это не за бесплатно. Пятихатка не меньше. Легче будет твои красивые бубенцы отстрелить. Ладно. Сотка и инфа ваша. Инфа такая. Тут перестрелка недавно была. 3 вояки и 2 сталкеров поджали, да и на ТП утащили. Больше ничего не знаю. Быть честным, я бы не хотел портить отношения с военными. Чего? Ну, я как бы с ними лажу, и в принципе с ними связано мое прошлое. Немножко. Ну, слушай, мне как-то похер, задание есть задание. Я сталкер, а не хороший друг. Ты чего? Чё-то мне нехорошо. Отойду ненадолго. Тушенку Опять усилили. спать. Блин, надо было глушитель надеть. Да. Ничего так, нашел сталкеров? Нет. А чё так несет? Да, я Грюс походу выскнул. Да, тут еще пару человек осталось, надо вальнуть их. Сейчас разберемся. Майор, на АТП пришли сталкеры, начали огонь. Быстрее подмогу. Чёртовы военные, я не вижу ублюдков. А вам спасибо, сталкер. Идемте к волку, он вас заждался. Охренеть, парни, вы молодцы, держите. Медуза? Ты чё, охренел, мать твою? Да, стынь ты. Опять? Мы сделали такой путь, а ты даешь нам хреновую медузу? Иди ты к черту. Да не расстраивайся ты, медуза тоже неплохо так стоит. Зато мы хорошо поработали. Ладно, что уж там. Это Сидорович, у него для меня задание. Что ж, пошли.